Развод. Закон Моисея говорит дважды, разведенная женщина не может вернуться к первому мужу, второй законе 24 глава. По закону муж, и только он получает право давать разводное письмо жене. Первое, если она не найдет булавения в глазах его, второе, потому что он Находит что то противное в Тарасконе 24.1. Что это такое противное? Первое, если не найдется девство в Тарасконе 23.28. Второе, это прелюбодеяние в Терзаконе 23 23.22. Сказано также, что если кто разводится с женой своей, пусть даст ей разводное. А Мессия, согласно пророчеству Исаии 42.27, усиливает закон. А я говорю вам, кто разводится с женой своей, кроме вины прелюбодеяния, грех любодеяния, Остея 4.13, называют Дочери любодействует тех, кто еще не в браке, а невестки прелюбодействуют те, кто в браке. Иисус говорит о тех, кто разводится с женою, которая не нарушила мужу верность, не было, то есть, греха любодеяния, и прелюбодеяния в жены, измены не было, то этим развод делается зло, ибо он подает ей повод прелюбодействовать, Матфея 5, глава 31 тридцать. 2. И кто женится на развененной, тот прелюбодействует. Закон Массии говорит так же, как в каких случаях во всю жизнь свою он не может развестись с ней с женою. Она должна сюда оставаться его женой навсегда. в закон 22, 19, 29. Муж также по закону имеет право на две жены одновременно. Второй законе 21, 15. И также жениться на пленнице, войти к ней, и через половое сожительство она станет женой его. И если же она после не понравится ему, то отпустит ее, куда она захочет, Ферозок 21. Закон Божий запрещает обижать жену юности твоей. Если ты ненавидящую отпусти, говорит Господь Бог Израиль, Балах 1.26. Если она не ходит под рукою твоей, то отсеки ее от плоти твоей, Сираха 25, 29. Фарисей, скушай Иисуса, говорили ему, по всякой ли причине позволить ему человеку разводиться с женой своим, ответит на слова. Я уже привел место Писания, что по каких причинам можно разводиться по закон Моисею. Это грех любодеяния и грех прелюбодеяния. Осия 4.13. Если ты, ты ненавидишь ее, Малахе 2.16. Если она не находит под рукой Твоей, не ходит под рукой Твоей, то отсеки ее от плоти твоей, сирахи 2527. Сегодня в ордоксальном медуизме по любой причине сделать развод. Но Иисус говорит, это грех, когда по любой причине, Не согласно закону Моисея, делается развод. Ведь весь Израиль, а что уж говорить о фарисеях? когда они, вожди Израиля, забыли, что они стали священниками Бога через принятие закона Иска 19.5.6. Священника был дан на другой закон, чем Израилю. Они не должны брать себе блудницы и они должны брать из жену опороченного мужем своим, ибо они святы Богу своим в жену. Он должен брать девицу с народа свою, Левита 21 глава. Ни вдовы, ни разведенные с мужем, они не должны брать себе в жены. Языки 44, 22. Таким образом, фарисеи должны руководиться и весь Израиль этим законом священства, ибо они называются священниками. Иисус также этот закон преподает церкви верующим из других народов, которые род избраны царством священником, народ святый. 1 Петра 2.9. Посему Иисус в своем учении продолжает говорить и учить, то разводится с женой своей, женится на другой, тот прелюбодействует от нее. если жена разводится с мужем, своим, выйдет за другого, прелюбодействует. Марка 10. Всякий, разводящий женой своей, женящий на другой, прелюбодействует. И всякий женящий жена, разведенный с мужем, прелюбодействует. Луки 16, 18. Иоанн говорит Ируду, не должно тебе иметь жену брата твоего. Луки Штай, глава. Апостол Павел говорит своему учении такие слова. Посему, если при живом муже выйдет за другого, называется прелюбодейцем. Римлянам 7.3. Слышите? Все женщины Америки, слышите, что вступил повторный брак, вы называетесь и носите статус прелюбодейки, и будет судим, и будете Богом евреем ты на 4. Я обращаюсь также ко всем женам, кто в браке со своим мужем. Не ищите развода. 1 Коринфянам 7.27.